Штаб территориальной обороны, где могли бы не положено. А что в военкомате, если руководитель военкомата ни одного дня не был действующим, кажется, в частях, а только по военкомату болтался, он знает, как разворачивать их часть. Да мы всегда я десятки частей именно за свою службу разворачиваю, разворачиваю, разворачивается сразу приходит что? Командный состав приходит, призывается. Командный состав призывали, с ними провели занятия, другое тетение, ор, такие ядро. А потом идут солдаты. А у нас призывают в первую очередь солдаты, а офицеров говорят, командиров звонков нет, командуют сержанты. И э, вот сейчас укомплектовано, говорится, 30-40% не докомплектованы. И кем в первую очередь командирует ниже звонок? Потому что, говорится, того нельзя призвать, другое. А вот скажет, ну что скажет, вот вы пришли эти ребята. Они месяц-два были всего на курсах, там, на сборах, они понятия не имеют. Мы стараемся ими, я говорю, командуй ты, сержант, ты отвечаешь, а этот, говорится, э, лейтенант, пусть учится, смотрит. Вы понимаете? А ведь именно многие не понимают, что вот эта бойня, которая разгорелась, мы чего знаем? О каких потерь, о серьезных потерях. А второе, да, рождается новая украинская армия, да, на патриотизме все не уйдешь, но надо дать эффективное оружие. Почему все дается? Вроде бы 7 миллиардов, говорится, есть там другое. Сейчас мы скрывается, то там коррупция, то там коррупция на этих заводах, где тех, технику делают. А почему не закупать и не дать бы новейшее оружие? И хлопцы, которые там находятся, они говорят, дайте нам, ну одни эти старые автоматы, а в России-то новейшие образцы. Все новейшее именно, посмотрите, каким они снабжают. Какая бронетехника пошла, говорится. Уже танки Т-90, я в свое время был и в танковых войсках, я знаю, что это за техника очень серьезная. Даже танки Т-90 пришли. А система ГРАД – это очень страшное оружие. Полтора гектара перепахивает один зал. Ничего живого не оставляет. Это совершенствование, как мы говорили сегодня, в Катюши. Вот я знаю, видел их здесь и в Афганистане, и в другом. А вы видите, все это. Или вот эти комплексы, которые пошли в последнее время, которые на любой высоте сбивают. До 25 километров это бук сбивает, управляет все. Вы понимаете, то есть, да, многие говорят, надо вести военное положение, но палка двух концов. Военное положение если вводить, значит, это надо объявлять в крупномасштабной войне с Россией, и тогда уже воевать с Россией. А мы не готовы и у нас нет еще, говорится, той армии. У нас один десятилетний перспективный срок. Второе, э, какое то сегодня выгодно в том плане, что мы воюем с э, террористами, которые захватили администрации, города захватили, населенные пункты и воюют. Это для чего для мирового сообщества все это нужно тоже. Вот. и Хотя многие требуют. Я бы сказал, что, конечно, не СБУ должно руководить всей этой именно антитеррористической операцией, а должны военные руководить. И это будет единое руководство. Вот. Почему? Как в Афганистане. Мы в Афганистан, когда вошли вначале, у нас тоже там армейские были генералы, все это широкомасштабно, это другое третье. А надо не забывать, идет партизанская война. Вот я книгу мы сейчас издали, «Тайная война». Один к одному крыльца, как было там, так и здесь. Там через границу шли караваны, мы их били. Сейчас идет техника. Почему бы спецназ не использовали для того, чтобы перекрывать эти караваны в пути, откуда идет техника, не устраивать засады, не уничтожать? Почему их по назначению, а не ставить их на блокпосты, в головные дозоры отправлять, на, на границы? У них задачи совсем другие. Это части, разделы это элита. Их немножко. А ведь россияне используют 45-й именно полк специального значения, возможно, сантых войск России, полностью там. Он в виде переодет их в украинскую форму, с украинскими паспортами. Они их оберегают. Они обучают, учат спецназ. Хотя в свое время, в 93 году, этот спецназ по полной 45 человек с нашей 9-й бригадой. Когда они оказались ненужны, их забрали туда, в Москву. Вы понимаете, я к чему веду разговор? Что вот именно использование еще нашими начальниками большими вот этих именно частей, они не знают, что делать. Так как в Афганистане первое время не знали, а потом, когда увидели, что, что как надо делать, начали в 1984 году вводить туда, и с первого раза тоже у нас бригада вышла. Начали со всех именно округов по одной именно на бригаде вводить туда И здесь надо, кажется, ну перебьем мы сейчас, вот, вот, смотрите, трагедия такая, шестой рот и нет. Отличные ребята, спортивные ребята. Подполковник Коваленко, один из таких грамотных, говорится, не было лучшей роты, его только назначили сам командиром от батальона. Погибли, погибли и не вступая в бой, ничего перемешали их там это, вот, землей. И восемь этих трупов, которые будем хоронить здесь, говорится, это напоминание того, как наши военные военные используют эти элитные части и второе кажется, учатся воевать. Но учатся большой кровью. Никому это не нужно, кажется, все. а выслушать, говорится, нас ветеранов. И в свое время бывший э, исполняющий обязанности министра обороны, Говорят, обратился к нам, к ветеранам. и спецназа, что помогите, это другое третье. И мы письмо писали, это другое. И обращались, что давайте, давайте. Ничего. Это уже наша инициатива, что мы... Взяли на себя такую все.